Друзья, всем привет! Вы на канале Python Today, и в этом коротком ролике я покажу вам, как установить библиотеку Face Recognition на Linux на примере Ubuntu. При установке данной библиотеки я столкнулся с ошибкой. Библиотека dlib, которая является зависимостью, наотрез отказывалась устанавливаться. Я пробовал ставить зависимости, которые указаны в ошибках, но это ни к чему не приводило. Также я пробовал скачать dlib напрямую из GitHub репозитория и устанавливать отдельно. Данный способ мне также не помог. Решение для меня крылось всего в одной строке с необходимыми для корректной установки dlib зависимостями. Устанавливаем зависимости, команда будет в описании. После чего еще раз пробуем установить Face Recognition. Мы сразу можем установить Will, который также является необходимой зависимостью. Я специально этого не сделаю, чтобы вы увидели ошибку. Возникает ошибка, но установка продолжается. Библиотека тяжелая и у меня ставится примерно 10 минут, так что не пугайтесь долгой инсталляции. Перемотаем видео, и как видим, установка прошла успешно. Давайте протестируем. Создадим Python файл. Импортируем библиотеку. Загрузим изображение. Я скачал Арнольда. Получим координаты лица. И распечатаем их. Запускаем файл. И получаем желаемый результат. Все отлично работает. В следующем видео мы напишем программу, которая будет распознавать, сверять, выделять и, если нам нужно, экспортировать лица людей. Спасибо за просмотр, друзья. Будьте здоровы. Всем пока.